Ну что же, завершилась у нас спартакиада, последнее соревнование сезона, так как остальные все отменены. Но надо сказать, что на этом соревновании, начиная с первого дня, как стояла вот эта тревожная атмосфера, было какое-то беспокойство. Так это и осталось. Не знаю, возможно, дело в стадионе. Бывают такие трибуны, которым, скажем так, совсем не идет без зрителей. То есть обычно это смотрится нормально, а вот именно на этом стадионе, именно на спартакиаде, именно в Красноярске, было такое чувство, как будто бы все разбежались, как будто бы на улице какой-то зомби-апокалипсис, поэтому никого нигде нет. Что касается результатов, все прошло достаточно предсказуемо, если мы говорим о мужской дисциплине. Первая тройка – это Андрей Мазалев, Евгений Семененко и Артем Ковалев. В женском одиночном катании – это Софья Акатьева, Дарья Усачева и Алина Горбачева. В парном катании – это Юлия Артемьева, Миша Назарычев, Настя Мухортова, Дмитрий Евгеньев и Катя Петушкова, Женя Маликов. Ну а в танцах на льду это Ирина Хавронина и Дарья Черезана, Софья Леонтьева, Даниил Горелкин и Ольга Мамченкова, Марк Волков. Так что мы поздравляем победителей и призеров. Ну и также, конечно, поздравляем тренеров. Совсем непонятно, что нас ждет впереди. Вот эта беспокойная и тревожная атмосфера, которая была в Красноярске, она у нас распространилась на весь мир. И тут уже, судя по всему, никакой домик не спасет. Даже если спрячешься под одеялом, это не особо поможет. Начал дуть какой-то тревожный ветер перемен.